Первый стих так и называется «Городская сумасшедшая». По бордюру, по краю лезвия, под дождем хоть в нем прятать нечего, я гуляю смертельно трезвая, да с психозом своим недолеченным. Женский образ безумного шляпника, то, что женский докажет вскрытие, я который год не прерву никак мое чокнутое чаепитие. Я гуляю босая и мокрая, мимо общего безразличия, только город пялится окнами, как шпионку пытаясь вычислить. Эта гонка, как дождь бесконечная, сумасшедшая и серьезная, я сбегаю от темного вечера, чтобы небо поджечь звездами. Долго думала, да, кстати, всем happy Halloween, ребята, поздравляю. Долго думала, чтобы, собственно, по этому поводу вам предоставить тематичного. Ну, ничего более тематичного, чем стих под названием «Ведьма», я не нашла. Этот стих посвящен такой ведьминской, злобной, нечестной любви. Нечестной, потому что она против воли того человека, второго возникла, которого полюбили. И получилось что-то вроде бы того. На каменных стенах блики свечей, судьи в черных аббатских рясах, как давно я ждала вас, своих палачей, выступлений в бесовских плясок. Упиваясь кровью цвета вина, сердцем куклы живой играла, только платы ждать не привык сатана. Две души, то любви моей грешная цена. Я одну продала, а другую украла. Я, рыдая, не буду молить о пощаде, я в смирении руки простерла. Берите, только знайте, не станут мне двери преградой, хоть на сотни замков их заприте. Нет, не боли, вины не стерпела. Я виновна, признала, созналась. Но прошу, сохрани горстку пепла, что от ведьмы твоей осталось. Это мой отец. Хороший человек. Я показываю. Хорошо. Винту привет. Это я на видео на Ютубе. Сейчас бы хотелось немножко вас повеселить. Каким-никаким юмором, какой есть. А вот говорят, скоро конец света, по этому поводу пошутим. Да? Расслабьтесь, все бренно. И winter is coming. Плыви по течению навстречу судьбе. Но если конец в декабре не настанет, мне все-таки нужен треклятый план Б. Да, спешу напомнить, если кто не знает, просто жанр мой, мною созданный четверостишие О, вот это вот они и есть. Ну и зачем ты мне звонишь опять? Не успокоишься, пока я не в смирительной рубашке? Какой же идиот не преминул тебе сказать, что ключ к моей душе тупая открывашка? Ой! Никак не сладить мне с моей головой. Из-за ее цинизма с примесью СМ давно мы в ссоре. К примеру, упомянут был морской прибой, ассоциация «кого-то там прибили возле моря». Ассоциация страшная штука. Это да. И вот еще о мечтах, о том, что хотеть не вредно. Я здесь, но должна быть где-то. К примеру, там, где сакуры в цвету, где много смысла, солнца, света. Должна быть где-то, но я тут. Но это, впрочем, неплохо. Это писалось вообще на работе. Тут это на работе, а не тут в Кубе. Но да, тут лучше, да. Так что попрошу сразу никого не обижаться. А, вот точно, еще на тему Хэллоуина хоть чуть-чуть. Касающийся. Вот
сейчас стало тяжело читать стихи, в которых есть отсылка к вампирской тематике, потому что вот, да, «Сумерки» нам все испоганили конкретно. Но я увлекалась вампирской тематикой еще до того, как это стало мейнстримом, как говорят. Поэтому имею полное право. «Северный ветер». Выводили истину гусиными перьями, но то, что писали, сами не верили. Были едины ныне два берега, целая надвое вспороты реками. Вплоть жизни полную врезались лезвием, кровь по губам терпким вкусом железным. Пей, не стесняйся, тебе ведь полезно, глаз не скрывай, мне и так все известно. Крохи надежды пылятся последние, голод придушит, и те будут съедены. Больше не верю, но все еще следую, размытой тропою по давнему следу я. Но тот, кто ослеп, ни за что не поверит, что чья-то рука солнце шар еще вертит, что небо шатер все шло лазурен и светил. Город, зима снова, северный ветер. Это музычка. Ну, ёлы-палы, ну вот как всегда. Этот Игорь, который позвал меня выступать сейчас. Можно, да? Значит, долго будет играть, чем он будет. Ну, хорошо, да, ни одной меня достанется. О, на это, наверное, надо сесть. По актерской примете. Да. Да? Ой, ну спасибо, Лёша, вот.